слова посвящаю тебе. Послушай, что в сердце шепчет мама. Как выразить благодарность свою, что б я ни сделала, будет мало. За каждый мой шаг ты молилась в тиши, просила у Бога мудрость и верность. От сердца скажу тебе, мама, прости за то, что не знала я слова нежность. На свете добрее, милее, родней, лучше нет в мире. Ее руки не